Все это было. Все это нас палило. Все это лило, било, вздергивало и мотало, и отнимало силы, и волокло в могилу, и втаскивало на пьедесталы, а потом низвергало, а потом забывало, а потом вызывало на поиски разных истин, чтобы начисто заблудиться в жидких кустах амбиций, в дикой грязи прострации, ассоциаций, концепций и среди просто эмоций. Но мы научились драться и научились греться у спрятавшегося солнца и до земли добраться без лоцманов, без лоций. Но главное — не повторяться. Нам нравится постоянство, нам нравятся складки жира на шее у нашей мамы, а также наша квартира, которая маловата для обитателей храма. Нам нравится распускаться, нам нравится колоситься, нам нравится шорох сица и грохот протуберанца. И в общем, планета наша похожа на новобранца, потеющего на марше.